Песни ночи. И не любили мы Сережку Фомина за то, что он всегда сосредоточен. Сидим раз у Сережки Фомина, мы у него справляли наши встречи. И вот о том, что началась война, сказал нам Молотов в своей известной речи. В военкомате мне сказали: «Старина, тебе дает броню родной завод компресс». Я отказался, а Сережку Фомина спасала та армия его отец. Профессор, кровь ее из-за тебя, моя страна, и все же мое сердце негодует, кровь ее из-за Сережку Фомина, а он сидит и в ус тебе не дует. Теперь, наверное, он ходит по кинам, там хроника про нас перед сеансами. Сюда б сейчас Сережку Фомина, чтоб побывал он на фронте, на германском. Но, наконец, закончилась война. С плеч сбросили мы словно тонны груза. Встречаю я Сережку Фомина, а он герой Советского Союза.